Федор Емельяненко одержал победу в поединке с американцем Джеффри Монсоном. Он выиграл по очкам в 3 раундах. Таким образом, русский спортсмен прервал серию из 3 поражений. На этом поединке среди зрителей присутствовал и премьер-министр России Владимир Путин. Он поздравил российского бойца с победой и поблагодарил Федора Емельяненко за мужество и за характер русского богатыря. Сегодняшний поединок в Олимпийском собрал 22 тысячи зрителей. Мы все от души поздравляем Федора Емельяненко, настоящего русского богатыря. И не только потому, что он силен, не то что потому, что у него замечательные мышцы и реакция, а за его характер. По характеру он русский богатырь. Поздравляю тебя, Федя! Во второй части программы мы продолжим рассказ.